Здравствуйте, мои хорошие. Это видео после смерти сына, дневник мамы. Я Екатерина Варади, его создатель и ведущая. Сегодня я прожила 108-й день после ухода от нас, нашего младшего сына Ивана. Вчера я записала вам видео, нам с вами, да, видео о том, почему мне не снится Ваня и почему я, собственно, его не прошу приходить ко мне во снах. И именно сегодня мне прислали сон о нем. Причем такой, что у меня, если честно, мурашки бегают по телу до сих пор. И я вот подумала, знаете, как это объяснить? Вчера видео про сны, и сегодня сон. Да, он получен не мной, но тем не менее. То есть, вы знаете, я, честно говоря, вообще слабо верю в совпадения, а в такие совпадения не верю вообще. То есть для меня это явно что-то значит. Но самый удивительный день, который начался, в общем-то, очень светло, потому что получать знаки от своего ребенка, это, даже если не ты их получаешь, это совершенно потрясающее впечатление. Но закончился этот день совсем другим. Страшной мыслью, которой я просто не хочу больше себя разрушать. Это мысль, а что если Ваню можно было все-таки спасти? Итак, переходим к хронологическому описанию дневника. 108-й день. В принципе, если брать события, вот такие события, то есть действия, да, то все ровно точно так же. Я продолжаю быть одна на даче с Джеком. Я продолжаю болеть, но уже мне лучше немножко. Я продолжаю работать с обоими каналами в тишине и спокойствии. И, вероятнее всего, останемся здесь на субботу-воскресенье. Завтра муж приедет. И как бы никаких внешних событий не происходило особо. Ну, вернее, происходило, но это скорее не события, а именно какие-то слова, вот о которых я хочу рассказать. И вот получился день у меня такой, как вы уже видели из превью, такое, которое я дала. Это из вступления, да, что это как лоскутное одеяло. То есть и очень светлые моменты, очень темные моменты, они, как ни странно, не гасят друг друга, а сосуществуют каким-то образом в одном и том же человеке. И я сейчас начну с того, что мне прислали очень необычную весточку от Вани. Конкретно говоря, его сон. Кто написал об этом? Написал об этом мой ученик в воскресной школе. Я его знаю очень давно, наверное, лет 10. И он был одним из лучших друзей Вани. Это мальчик из Украины, но он по происхождению русин. Это такая есть небольшая национальность. То есть не венгр, не русский, не украинец, русин. Ну, и он, то есть, знаете, ты видишь, за 10 лет, может быть, даже больше, да, вот ему он ровесник Ванькин, соответственно, ему 21. То есть вы представляете себе какой-то период времени, то есть ты буквально видишь, как ребенок растет на твоих глазах, как он меняется. Сначала он не жил в Венгрии, потом он переехал. Сначала он просто приезжал в лагерь, а потом уже стал ходить и в воскресную школу. То есть я действительно его очень хорошо знаю. Там он и в гостях у нас был, и Ванька был у него в гостях. То есть, ну, интересно. И маму я знаю, мама ходит ко мне рисовать. То есть семья совершенно замечательная. И вдруг я натыкаюсь сегодня на его сообщение в Телеграме. Я специально взяла с собой здесь компьютер сейчас для того, чтобы вам его прочитать, потому что я не хочу это пересказывать. Так. Здравствуйте, тетя Катя. Ну, вы понимаете, что они меня в церковной школе называют тетя Катя, потому что в Венгрии по имени-отчеству, ну, это не очень называют, и я и сама не хотела так, потому что там Екатерина Сергеевна это как бы отдаляет. А мне хотелось, чтобы церковная школа была таким теплым местом, чтобы, ну, конечно, я не мама, то есть мамой понятно, что меня никто называть не будет, но тетя Катя это все-таки не Екатерина Сергеевна, это придает какой-то домашности. Хотя мама меня пилила долго за это, что это типа вообще несерьезно и так далее. Вот. Я уже абсолютно привыкла. Вот сначала для меня тоже было дико, сейчас абсолютно нормально. Хоть бабой Катей назови, хоть Груздем назови, только в суп не клади.
Здравствуйте, тетя Катя, как ваши дела? Мне хотелось бы рассказать кое-что, что мне приснилось. Можно? Это крайне важно, это по поводу Ваньки нашего. Еще перед поездкой в Хорватию мне приснился сон, в первой части которого я оказался на тропинке, а слева от нее наш лагерь, который еще находился в Маттерфюрде. Это вот лагерь у нас поменял дислокацию. Несколько лет первых мы были в Маттерфюрде, прямо вот у подножия гор, где дача, собственно, моя находится. А потом мы переехали в другое место, потому что количество детей увеличилось, мы просто сюда не влезали. Там никого не было, ни единой души. Вокруг трава, и окружение выглядело будто бы неправдоподобно. Словно в сказке или в мире, что вроде походит на наш, но и в то же время нет. Слишком все было в красках, как картина на мольберте. Я подхожу к той тропинке и замечаю в конце нее яркий, словно солнечное сияние, силуэт, напоминающий человека. Я хотел подойти к нему ближе, но его голос в голове словно заявил: «Не подходи, тебе еще рано. Живи и радуйся». Я спросил у него: «Можно я хоть на память о нашей встрече селфи сделаю?» Он кивнул головой, согласившись. Я сделал селфи, и яркая вспышка ослепила меня, после которой я проснулся в своей комнате, но еще будучи во сне, естественно. То есть это сон во сне. То есть это, как бы, знаете, вот внутри одного сна вставлен другой. Вот сейчас этот другой вставленный заканчивается, начинается обычный сон. Я просматриваю галерею, имеется в виду на телефоне, и фотографии. И как бы среди них большинство были из реальности, о которых я действительно помнила наверняка. Фотографии с семьей, курорт, университет, вечеринки, младшая сестра или общее селфи с девушкой. Среди этого всего где-то там я нашел то самое селфи, что сделал на той тропинке у лагеря. Лагерь в кавычках. Я пытаюсь вспомнить, откуда оно, но прекрасно понимаю, что это невозможно. Я не делала его наяву. Не помнил, как и где это было сделано. Однако в сердце до конца, пока я рассматривала его, ощущалась теплота в душе. Как будто именно эта встреча была мне нужной в последнее время. Я не удалил его и не стер. Оно осталось там, во сне. Я отключил телефон и прилег спать с приятным чувством, что он где-то рядом, и он не забыл. После этого я и проснулся уже окончательно в реальности, ровно с таким же ощущением, как и во сне. Вот такой необычный случай. Я наверняка уверен, что это был Ванька. Хотел со мной повидаться и сделал это через сновидение. И оставил после сна мне тепло в груди, которое согревает до сих пор. Я попытался сгенерировать похожее селфи из сна. И примерно таким оно было. Не точь-в-точь, но ощущения почти те же. Я постараюсь сегодня вам вставить эту фотографию. Не знаю, сколько это займет времени, но реально очень постараюсь, потому что фотографии действительно здорово иллюстрируют. В данном случае просто не хочется мимо этого проходить совсем. И сам мальчик продолжает. И самое удивительное, он не стал звать меня к себе, потому что прекрасно понимал, мне нельзя приближаться, насколько бы прискорбно это ни было. Но он дал понять, что он помнит и всегда рядом, оставив за собой приятную радость, ностальгию, а также дружескую любовь. По крайней мере, я верю в это. Также я заметил тенденцию, что во снах, если я действительно вижусь с близким усопшим человеком, моим родственником, на небе всегда что-то между рассветом и закатом. Никогда просто не поймешь, что именно это за время суток такое. Таким же образом ко мне явились и бабушка с дедушкой, и постоянно солнце было ближе к горизонту, словно восходило или наоборот заходило. Вот почему я уверен, что это был Ваня. И потом он продолжает, уже я его поблагодарила очень за то, что он мне это послал, и что он меня этим очень обрадовал. И мне говорит: вот вы знаете, Ваня мне постоянно напоминал почему-то именно летнее пламя. Костер, что не сжигает, но и не тухнет. Мне всегда мысленно удается представить людей как цвета и стихии в целом. Кто-то там может быть дымкой, такой загадкой, кто-то лазурной водой, а Ванька был конкретно летним и теплым пламенем. Да, наверняка у него тоже были трудные периоды, однако он не просто не терял хватку, а еще и поддерживал других, успокаивая, что все хорошо. Потом я ему сказала, что мне тоже он напоминал огонь, и интересно, что по гомеопатическому типу, закройте уши все, кто считает гомеопатию мракобесием, он является фосфором, как, кстати, и я. Соответственно, ярко горящий, да, что-то. И я его спрашиваю: слушай, а так интересно, а как ты видишь Сашу и меня? Ну, потому что Саша тоже в церковной школе, он знает, и в лагере, все они были вместе, то есть это прям общая компания, ну и меня понятно. И он пишет: ну, смотрите, за Сашу я знаю наверняка. Разница между ним и Ваней была в том, что если Ванька загорался за любую идею,
за счет движения в жизни и эмоционального фона с неравномерной силой, то Саша скорее как поток концентрированного пламени. Он не горит впустую, и лишь в нужный экстремальный момент он врубается настолько, насколько только можно. Примерно как поток нитро. Но той энергии у него не бесконечно. Ну а вы скорее как согревающий разноцветный луч по мольберту. Существуете не для того, чтобы сжигать или рваться куда-нибудь, а чтобы согревать окружение и придавать краски серым вещам. Вот. И потом у него есть тоже еще одно очень интересное. Я сейчас буду говорить, что я чувствовала, да, и что, ну, вот еще очень интересно, что я больше всех не поверил бы, что Ваня мог так быстро уйти. Такие люди руки не опускают. И у него в теории действительно был шанс гореть дальше. По-любому был. Просто, наверное, было лучшим решением все-таки отпустить и не мучить. С другой стороны, он передал нам эстафету своего огня и хочет сохранить его энтузиазм и идти с ним дальше. И, знаете, это такое, я говорю, вот я читаю, у меня мурашки по телу от нескольких факторов, вот от нескольких моментов, да, которые я увидела в этом видео. Я, ну, во-первых, от совпадения. Это я вам сказала, что вчера видео, сегодня приходит сон. А второе, это то, что солнце на горизонте. То есть солнце не совсем на горизонте, оно выше горизонта, да. Ровно так же его описывала девочка, которой Ваня пришел после своего ухода через час. То есть она тоже говорила, был закат. То есть солнце стояло приблизительно там, где описывает этот мальчик. Только она сказала закат, а он говорит по виду солнца и по цветам, видимо. Было непонятно, закат это или восход. Потому что я, как художник, я, в принципе, обычно могу определить, потому что у восхода краски очень такие чуть более прохладные и очень нежные, такие совсем светлые, очень тонкие переходы. А закат это, как правило, много золота, оранжевого, то есть такие яркие, насыщенные цвета. Вот, ну, девочка сказала про желтые цвета, и цветы у нее, видимо, был действительно закат, но солнце там же. То есть это, знаете, как бы я не знаю, что это означает, да, ну, когда два разных человека, причем они, по-моему, с этой девочкой, в принципе, не очень знакомы, потому что девочка ходит в другую школу, и они редко пересекались, потому что там у нас же они не всегда ходят, да, у девочки был последний выпускной год, и она, и этот год, ну, в этот год мы вообще не виделись все, а до этого она ходила тоже нечасто. И когда, в общем, два независимых человека обращают внимание на одну и ту же деталь, ну, у меня от этого, естественно, мурашки по коже. Не знаю, как у вас. И вот это вот ощущение огня, который греет, не гаснет и поддерживает других, это абсолютно точно про Ваньку. То есть вот это вот такой человек, который действительно, вот знаете, во всем, то есть не было вот этого такого, ну, вот этого не хочу, того не хочу, о, давай, сделай, ну, давай, круто, здорово. И такой огонь, который действительно все время, вот именно этой поддержки на самом деле очень не хватает. Вот такой какой-то, знаете, он очень был живой. Мне кажется, по характеру он был больше похож на меня. Мне Саша тоже на меня похож, но он более... Саша тоже очень живой, очень умный, но как бы Ванька, вот он правда фосфор, вот больше. А Саша, кстати, по гомеопатическому это сера. То есть тоже горит, да, тоже интересно, и тоже у мальчика ощущение пламени. Вот именно пламени, не воды. Или там ни камня, ни земли, ничего. Тоже пламя. И однозначно, что Ванька был такой, и очень позитивный, всегда всех подбадривал, даже когда ему было плохо, то есть даже когда он болел. А Саша действительно это тот человек, который, когда надо, вот эта вот стена огня, которая тебе помогает, не сжигает, а именно помогает, она тебя держит и выкладывается по полной. И да, ему действительно не хватает сил на все время, потому что он как бы сжигает себя вот в этом огромном... Ему нужен период на восстановление. Это я тоже по Саше заметила. То есть обязательно ему нужно... Он работает так, как 8 человек одновременно, но может это делать ограниченное количество времени. После этого ему нужен отдых. То есть это не тот человек, который будет работать по 8 часов, тихо, и раз в год у него отпуск. Он будет работать по 16, делать несколько раз больше, чем другой за 16 часов сделает, а потом у него так проседает энергия. Про себя я затрудняюсь сказать. Мне было так очень интересно прочитать. Но действительно, как бы желание согревать других у меня есть однозначно. Это я просто про себя знаю. Другой вопрос, что там разноцветный луч, не разноцветный луч, это я не знаю. И вот это вот... Знаете, вот когда я читала вот эти слова, передал нам эстафету своего огня,
знаете, такое вот ощущение, когда ты живешь с человеком, ты его постоянно видишь, ты понимаешь, что он растет, что он становится взрослый, но ты это как бы не до конца осознаешь. И вот такие ситуации, как вот это, когда ты вдруг читаешь такое послание от недавнего совсем мальчика, и это послание очень зрелое, очень глубокое, и выдает очень такой глубокий, серьезный образ мысли. Я вам даже не прочитала больше ничего, то есть я читала то, что касалось Ваньки и нас, то есть героев, которых вы знаете. Но там он рассуждает о себе, что вот как вот он сначала видел жизнь, очень много к чему стремился, и поэтому распылялся. А сейчас он все больше определяет себя, он видит цвет, который вот он видит лазурные какие-то такие бирюзовые цвета, и у него такие глубокие размышления о том, откуда рождается коллектив, что из чего, индивидуальность от коллектива или коллектив от индивидуальности. То есть, знаете, вот ты понимаешь вдруг, что насколько в нем много тепла, насколько он взрослым человеком стал, насколько мы остаемся родными, да, и понятно, что это не только церковная школа, это семья, это все вместе, но это, слушайте, это такое классное ощущение. То есть это вот, знаете, я всегда говорю, когда вижу вот своих ребят в церковной школе, что ради этого реально стоит жить, потому что ты настолько видишь вот это счастье преображения маленьких человечков в серьезных, глубоких и интересных людей. Вот я и по галерее это вижу, и по остальным ребятам, которые пусть не в галерее, но в других местах. И еще вот то, что меня тоже как бы вызывает такие мурашки, помните, когда я говорила, что очень важно, какой след человек оставляет. То есть, ну, вот что такое миссия, мы с вами рассуждали. Вот какая может быть миссия там у трехмесячного ребенка, который уходит, или там какого-то сумасшедшего, или у взрослого вот наших ребят, которые уходят. И вот посмотрите, насколько, вот как я говорила, что я совершенно не ожидала, что Ваня оставил такой глубокий след в сердцах многих. И вот это очередное подтверждение, что люди, которые о нем думают, которые о нем помнят, и которым важна его поддержка. И вот она приходит именно в тот момент, когда она нужна. И то есть мы его... Получается, что мы все время находим людей, которых он поддерживал, которым он что-то говорил, и людей, о влиянии его на которых мы практически ничего не знаем. И на самом деле сколько всего еще остается под спудом, о чем люди не говорят. Вот говорят мне что-то подростки, которые меня очень хорошо знают и мне доверяют. А взрослые, например, могут многие что-то не сказать. Хотя вот мне, вот кто к нам близок, родственники, они все говорят, что чувствуют его живым, с ним разговаривают. Вот как я прям. И да, связь со вчерашним видео это как бы весточка. Вот для меня это весточка от Ваньки опять. Понятное дело, что опять можно сказать, что я себе навыдумываю, да, но всегда же есть скептики. Знаете, есть даже такой анекдот про детей священников, да, про чудо. Не помню, по-моему, я его рассказывала на канале, может, не рассказывала, как молодые люди учатся на священников, то есть, ну, как бы им по положению необходимо верить в чудо, потому что все христианство, оно во многом о чуде. И вот преподаватель видит, что студент не видит, не понимает, что такое чудо, и говорит, хорошо, но человек с 8-го этажа упал, разбился, это что? Это случайность. Второй раз упал, разбился с 8-го, упал, не разбился с 8-го этажа, это что? Это совпадение. Ну, а третий раз, если то же самое. Ну, это уже привычка. То есть человек делает все, чтобы не видеть чудо. Я к таким людям, если честно, не отношусь. Я не преувеличиваю, мне кажется. Ну, опять же, вы знаете со стороны лучше, но мне кажется, что я не преувеличиваю. То есть я пытаюсь фильтровать это дело. Но вот такие совпадения прямые я не вижу. И каждый раз вот у меня вот это, я не сразу сообразила. То есть я прочитала этот сон, я вообще была в совершенно таком приподнятом состоянии. Только потом до меня дошло, что вот вышло видео, да, сегодняшнее, вчерашнее, извините. И сегодня я получаю вот эту информацию. Ну, слушайте. И знаете еще на что я обратила внимание? Вот на эти слова Ваньки, ну, гипотетически Ваньки, да, которое он сказал своему другу. Не подходи, тебе еще рано, тебе сюда нельзя. Тебе надо жить и наслаждаться жизнью. И я тут же, и вот это тоже же мальчик этот отметил, что насколько это важно, что вот ему нельзя, он понимал, что мне нельзя туда.
И вот я тут же вспомнила явление свекра к моему мужу. И вот тот вопрос, который я задала, каким образом любящий дедушка, любящий папа, для которого важной была семья, мог тебя приглашать с собой и бросить все. И он ли это был? Я не хочу отвечать на этот вопрос, потому что я, как еще раз говорю, не пифия, не оракул. Но у меня, как бы, вот видите, противопоставление на лицо, скажем так. Вот. Опять же, вполне может быть, что оно вызвано другими причинами, потому что я там не была, я не знаю, но для меня, как вот для земного человека, который делает выводы на основании земных фактов, ну, и той информации, которую он получает, для меня это как бы понятно. Вот, и потом я, конечно, первое, что я сделала, это я позвонила родителям, прочитала маме, послала папе, потому что мама прочитала, но чтобы она могла дедушке прочитать, я послала ему на планшет через Телеграм. Мама, конечно, плакала, дедушка тоже. И потом я рассказала Саше, рассказала мужу, они, конечно, были все, то есть не плакали, но очень глубокий след в них это оставило. И Сашка сказал, что он сегодня видел Ваньку во сне, но это, говорит, сон такой был не такого рода, это, говорит, не явление, это, говорит, скорее порождение моего подсознания, потому что, говорит, там я видел его как ребенка, там какого-то 3-летнего, ну, с головой взрослого человека. И я его нес на руках, потому что он не мог ходить. И он мне, говорит, что-то очень трогательное сказал. Мы, говорит, с ним разговаривали, он что-то такое трогательное сказал, типа, зачем ты меня носишь, тебе же это тяжело, вот что-то так. И я, говорит, заплакал и от этого проснулся. И мне, говорит, так я ночью потом тоже плакал, потому что я, говорит, все понимаю, я чувствую, что он живой, но мне от этого все равно очень грустно. Вот, и вот знаете, я просто вижу реакцию Саши, которая бедная видит сны о Ване. Вот я честно вам скажу, я только утверждаюсь в том, что я снов о Ване видеть не хочу. Потому что та грань, на которой я сейчас нахожусь, она слишком тонкая. То есть я с таким трудом выстроила себе вот это вот подобие спокойствия, потому что достаточно вот и все, оно проваливается. Я не хочу. Потому что я верю, я чувствую его присутствие, но не по снам. А вот это вот чувствовать зрительное и тактильное что-то, это безумно тяжело. Вот, и потом, то есть был такой светлый день. Извините, что я в таком состоянии, просто этот день продлился совсем другим. Это тоже ничего такого важного, ничего такого страшного не произошло. Но у меня муж ходит на иглоукалывание, потому что, понятное дело, что после ухода Ваньки он не находится в очень хорошем состоянии, ну, как все мы. Честно вам сказать, вот по тому отношению, которое мы получили от здравоохранения, ни один из нас даже в страшном сне не может себе представить, что мы пойдем к врачу. Поэтому вот каждый лечится как может. Он ходит на иглоукалывание, очень известная приемная, там профессор какой-то китайский, его уколол все время, он под 90 лет уже. Но в связи с тем, что... Причем, знаете, что интересно, что вот у мужа высокое давление, и по нему они сразу определяют. То есть, как только он входит, так, у вас проблемы с давлением, садитесь, мы вам тут вот сейчас сюда уходим, потом еще рассказывайте. И сегодня его принимала женщина, дочка этого профессора, потому что профессор не очень хорошо себя чувствует, потому что ему жара сильная очень. И женщина, говорит, ей тоже лет, наверное, где-то под 50 или за 50, ну, по китайцам сложно определить, обычно у них же гладкая кожа всегда очень. Она закончила в Великобритании медицинский университет, то есть обычный медицинский университет, а также китайскую медицину в Китае, то есть университет по специальности двойной китайская медицина, то есть она, как бы у нее 2 диплома медицинских. И она занимается вот как раз иглоукалыванием. Она тут же тоже, мужа она увидела сегодня в первый раз, тут же увидев его, тоже ему сказала, что высокое давление. Там особыми какими-то методами еще и лечила, потому что они там и банки ставят, и всякое то. И муж говорит, реально лучше становится. То есть вот он ходит уже месяца 2, наверное, каждую неделю. И у него лучше он спит, и, наверное, я тоже пойду. Ну, пока у меня не было ни сил, ни, честно говоря, ни желания никуда выходить. Ну, наверное, раз в неделю я потяну. Вот. И она увидела, когда открыла карточку мужа, она увидела там отметку, что у него умер сын. И она говорит, слушайте, расскажите, что такое было. И вот Лаци, то есть мой муж, он стал им рассказывать, что была рана на спине, опухоль на крестце, которую определили. И там был гной, абсцессы, бактерии. И она
даже практически не заслушав, она говорит: вы знаете, я практически, я, говорит, конечно, не видела, но я практически на 100% уверена, что это не опухоль. Я таких очень много видела случаев в таких местах, где идет бактериальное воспаление, там очень образуются именно такие вот уплотнения, которые показываются везде и на анализах. Они показывают как атипичные клетки, как опухоль. Но там, говорит, нужно было, во-первых, сразу же, как только определился гной, давать ему внутривенно антибиотики долгим курсом. Потому что антибиотики через рот, они вообще, говорит, в абсцессы они не проходят. Говорит, если нельзя удалить, то надо было давать сразу. И каждый день промывать рану. Но, говорит, к сожалению, в Венгрии это не делают практически, и очень много людей с запущенными гнойными ранами приходят к нам, и мы, говорит, хотя это как формально мы этим не занимаемся, но мы вынуждены подчищать за этим, за врачами вот то, что они не доделали. Значит, на этом месте мне уже поплохело, потому что мне прям вот, правда, в голос хотелось сказать: не надо мне этого рассказывать, потому что, это вот тот случай, когда я уже ничего не могу изменить. И где, то есть, кто знал, да, что можно пойти, вот и там есть эта женщина, кстати, она здесь тоже далеко не всегда, и в тот момент мы просто этой информацией не обладали, и когда у Ваньки была температура и вот эти абсцессы, как ты поведешь человека на угол укалывания, ему двигаться было тяжело. И, может быть, и вот я вот тут, знаете, вот приходит эта мысль, что, может быть, ты мог его спасти. Вот если бы повел к ним, то мог бы спасти. Но вот это вот мог бы, оно тебя вообще убивает. И я уже, значит, была в таком состоянии, таком не очень стабильном. И потом мне звонит вот эта женщина, о которой я рассказывала, которая занимается с тяжело больными, и не только с тяжело больными, медицинским массажем, лечебной гимнастикой. И она достаточно долгое время работала на скорой помощи, видимо, как фельдшер, я так понимаю, и во всякого рода таких местах, где нужна была экстренная помощь. Там, знаете, у нас бывают фестивали многодневные, где там куча всего, там от ударов током до пожаров, до, я не знаю, там наркотических каких-то, до там болезней, выкидышей, родов спонтанных. То есть она, говорит, просто навидалась всего. И она давно уже предполагала у Ваньки, я ей посылала ей даже документами, и она просила, то есть не я сама. И она заподозрила у него есть какое-то такое, это порог развития, но он достаточно легко исправляется, то есть как-то там получается, что что-то не закрывается в позвоночнике, какие-то ходы, и эти ходы нужно прочистить, и тогда бактерии там не будут скапливаться. И говорит, вот как раз там образуется подобие опухоли вокруг этого. И она говорит, что да, я уверена, что нужно было его там, врачам нужно было бы его обязательно обследовать в связи с тем, что это крестец, там нужно, там и проктология должна была участвовать, и хорошие специалисты, а там нужно было это все прочищать просто. И да, и она повторяет вот слово в слово слова этого врача, женщины китайской, которая сказала, что ежедневный контроль раны, ежедневное промывание дезинфицирующими растворами, и даже вводятся антибиотики непосредственно в абсцесс, если нет возможности его удалить. И специальная там дезинфекционная повязка накладывается вокруг раны. И тут мне плохеет еще больше, потому что нас выписали домой вот с такой раной на спине, да, сначала с 2 или с 3 дырками, которые мы сделали в онкоцентре, а потом в Германии вот с такой дыркой, да, на спине, не дав вообще, то есть мы даже не наблюдая нас. То есть нам в Германии, если мне хотя бы объяснили, как делать рану, как рану завязывать, в Венгрии мне никто ничего не объяснил. И когда мы приходили на амбулаторные приемы, нам говорили: зачем вы сюда ходите, нечего сюда ходить, у вас онкология, туда и ходите и лечитесь. Но в онкологии нам сказали: давайте мы вам раны зашьем инфекционные, да. То есть тогда он просто сразу умер, потому что оттуда гной выходил все время. Вот, и вот это вот ощущение, что как бы тебя опять выкидывает вот этот в старое это время, и ты думаешь: боже мой, я, наверное, не досмотрела, я, наверное, идиотка, можно было спасти моего сына, а я не могла спасти, и мне не хочется. Вот мне не хочется в это погружаться. Я только начала вылезать из этих больниц, и получается, что, понимаете, тут вспоминаешь о том, что я все это время, как Ванька начал болеть, я просила врачей с прошлого мая,
то есть с прошлого мая, когда он получил в больнице, я всем врачам каждый день говорила: давайте проверим бактериальное происхождение, давайте проверим на остеомиелит, давайте посмотрим, потому что, видите, у него постоянно высокий ЦРП, но это же ненормально. И вот это все списывали на саркому, на саркому, на саркому, а последний КТ уже показал, что непонятно, что это такое. И после этого уже сепсис, да, и он умирает от сепсиса. И меня никто просто не слышал, понимаете? Вот это несмотря на то, что ты ходишь, обиваешь пороги, ты говоришь, ты просишь. То есть ты не то, чтобы не сомневаешься, ты говоришь просто: слушайте, я не против, ставьте саркому. Ну давайте, вот же бактерии есть, я впрямую задавала, может ли саркома дать, например, такое падение гемоглобина? Нет, говорят, не могут. А бактериальное заражение? Ну, если после химиотерапии, да, но у нас ничего не было такого. То есть, и все равно было им легче, они говорили: у вас все равно ребенок умрет от саркомы, нафиг вам еще что-то лечить. Идите, отдыхайте, про последние дни проводите дома. И вот когда ты это вспоминаешь, тебе так становится погано. И я вот думаю, оно мне надо? Вот честно, я сейчас, я не могу смотреть больше на медицинские документы, потому что я не хочу больше в этом находиться. Я просто понимаете, это вот момент, когда только-только я начинаю чувствовать Ваньку иначе. Я чувствую то, что он там живой, что ему там хорошо. И вы знаете, как будто одна сила меня тянет к свету, и постоянно приходят какие-то импульсы, которые меня обратно хватают за шкирку и вытягивают, и прямо вот туда, вниз скидывают, где я себя опять чувствую вот этой, знаете, беспомощной матерью, которая не может спасти своего ребенка, несмотря на деньги, несмотря на то, что ты находишься в 21 веке, в центре Европы. Ты обиваешь пороги больниц официальных, а тебя все посылают и говорят: у тебя онкология, лечись. А потом ты умираешь не от онкологии, а от бактерий. То есть, знаете, это очень трудно. И вот, понимаете, я не исключаю, что когда-то придет время, когда я захочу узнать истинную причину, хотя, честно говоря, сомневаюсь, потому что это ничего не изменит. Другой вопрос, что я сделала для себя выводы. Если, не дай бог, кто-то из близких заболеет, я теперь уже понимаю, ну, наверное, больше понимаю, чем тогда. Вот. Но сейчас я не хочу. Не хочу этого, я приняла решение, что я попрошу всех, кто может делать какие-то гипотезы дальше по поводу Ванькиного неправильного там диагноза, неправильного лечения, я попрошу просто мне это не озвучивать, потому что я не хочу этого знать. Я не могу его оживить. Даже если сейчас докажем, то есть если мы сейчас докажем, что все было неправильно, и даже мы назовем конкретного виновника, я что от этого получу? Я не получу уже живого сына больше. Вот. И я думала, чем я закончу выпуск. И получается, что вот если посмотреть на день такой, да, то вот это прям такой типичный день двух разных полюсов. Сначала свет, и тебе еще рано, не подходи, тебе еще рано, живи и радуйся, да, это было сказано другу, но явно совершенно относится и ко мне тоже. И потом мне опять открывается дверь в этот больничный ад, из которого я только-только начала выбираться. И мне это как бы выбор, да, понимаете, это выбор, по которому мне идти. Вот прям вот 108-й день, выбор. И получается, что вот как бы, да, вывод. Я не могу изменить, что произошло тогда. Если когда-нибудь мне понадобятся ответы, и когда я найду в себе силы, если я найду в себе силы, то я буду их искать. Но сейчас я не хочу идти за Ваней в больницу. Я хочу идти за тем Ваней, о котором написал его друг. Вот сейчас. За тем Ваней, который является теплым летним пламенем. И вот знаете, когда он написал вот это: Ваня передал нам эстафету, цитирую, Ваня передал нам эстафету своего огня. И, наверное, это для меня сейчас самое важное. Не бесконечно возвращаться туда, где этот огонь погасал, да, на моих глазах, а взять то тепло, которое он нам оставил, ту помощь, которую он нам оставил, то тепло, которое я ощущаю, и нести его дальше другим людям, своей семье, просто по жизни, да, для того, чтобы для меня жизнь была вот этим теплом овеяна и светом. Поэтому вот на этом, наверное, все. Тяжелый был день сегодня в общем и целом. Хороший и тяжелый. Спасибо вам, мои родные, за то, что вы были со мной. Огромное спасибо за теплые комментарии, которые вы посылаете. Мне уже начали писать наши девочки через Telegram, через WhatsApp. И я крайне этому благодарна. Извините, если я не сразу отвечаю.
У меня сейчас в связи с тем, что я болею, у меня как бы и голова не очень хорошо соображает. И я там, когда в видео углубляюсь, вот эти технические дела, я, конечно, не особо реагирую на сообщения, но я обязательно постараюсь всем отвечать. Я всех вас обнимаю, я посылаю вам свое тепло, я посылаю вам Ванькина, вот это живое пламя, которое он нам передал как эстафету. И я очень надеюсь, что каждый из вас найдет вот свое вот это живое пламя, которое вы почувствуете от своих детей, мужей, родителей, жен, потому что я абсолютно уверена, что оно есть. Я совершенно уверена, что какие-то знаки, вот вы же обратите внимание, что это знаки были не ко мне, ни один из этих знаков лично ко мне не приходил. Это было у свекрови, у сестры мужа, это было у друга Вани. То есть, знаете, по какой-то причине родители не получают, а получают другие люди. Я абсолютно точно уверена, что не потому, что они нас любят меньше. Значит, у этого есть какая-то причина, что это, может быть, нам может повредить. Я только так могу это объяснить, что мой сын бы никогда не сделал ничего такого, чтобы мне повредило, как и ваши дети, я уверена. Поэтому нам нужно просто принять это их решение, как решение, которое вызвано обстоятельствами непреодолимой силы, о которых мы не знаем, узнаем в свое время. И, ребята, верить, надеяться и ждать. Потому что эти знаки, они могут приходить, вот как сегодня я получила, вообще неожиданного, из неожиданного источника и совершенно неожиданно. Слушайте, просто. Поэтому никогда не знаете, в какой форме, когда, через кота, как кто-то мне написал там, через что-то еще, вы вдруг через какое-то, я не знаю, свечение где-то необычное, радугу. Мы с Сашкой вон ходили у нас, мы оба увидели одну и ту же падающую звезду таким длинным хвостом. И Сашка у меня говорит: привет, Ваня. Вот, понимаете, вот эти все вещи, они, пусть они не проходят у вас под грифом, все равно ничего не будет, я в это не верю. Потому что намного легче верить, правда. Мои дорогие, я вас обнимаю крепко-крепко и желаю вам хорошего дня, тепла и света. До свидания.